Вот такой у меня беспорядок сейчас на кухне. Хочу поубирать. Может быть, кого-то смотивирую. Фасады тоже надо протереть. Также в этой части кухни и гостиной тоже надо поубирать. Здесь навести порядок. Помыть камин. Мы им уже не пользуемся, уже тепло. А вот, кстати, уже моя рассада. Сегодня 2 апреля, прошло 5 дней. Смотрите, уже как повылазила. Это цветочки. Цветочки. А вот это базилик. А на этой полочке уже кое-где повылазили помидорки. Так. Вот они немножко подтянутся. Но ничего, я потом земелькой досыплю, и все будет хорошо. 27 числа садила, сегодня у нас 2 апреля. И вот такие вот уже красавчики. Все, приступаем к уборке.
Так, ну что, чуть-чуть я прибралась. Не все я сделала, что хотела. Но, я думаю, намного лучше стало, чем было. Фасады на кухне помыла. Посуда моется. Сегодня также хочу рассказать о своей работе немножко. Я уже в предыдущих видео говорила, что мы занимаемся изготовлением корпусной мебели на заказ. Моя работа заключается в том, что я встречаюсь с клиентами, обсуждаю дизайн мебели, просчитываю стоимость изготовления мебели, а также подписываю договора и обсуждаем все нюансы. А мой муж Богдан, он проектирует эту мебель, собирает в цеху ее. Сегодня я вам покажу просчет стоимости кухни. Такая сегодня у меня кухня на просчете. Очень хорошо, когда клиент присылает вот такую уже визуализацию, то есть мне тут уже, в принципе, все плюс-минус понятно. Написано с фурнитурой, это фурнитура Bloom. Для того, чтобы мне сделать просчет этой кухни, я беру размеры, те, что прислал мне заказчик. Вот здесь они есть. И прорисовываю его же кухню в своей программе. Она называется Pro100. Кухня состоит из модулей, ящиков. У меня есть заготовки. Я подгоняю каждый ящик под нужный мне размер и форму. И так у меня получается нужный чертеж для просчета стоимости кухни. Вот такой получился у меня чертеж. Я в цветах не разрисовывала, так как уже есть дизайн-проект, и мне для просчета цвета не нужны. После того, как я нарисовала в программе кухню, мне надо выписать деталировку. То есть я беру каждую деталь и выписываю ее размер в тетрадь. При этом фасады и корпус записываю отдельно, чтобы могла произвести правильный просчет. После этого я эти размеры ввожу в еще специальную программу, где проставляю кромку на деталях. Это делается для того, чтобы узнать, сколько нам потребуется материала для кухни. И также эта программа просчитывает стоимость порезки и поклейки материала. Просчитала я ориентировочную стоимость этой кухни. Кому интересно, пишите в комментариях, я вам скажу, сколько получилось. Я ради интереса засекла время, сколько у меня ушло времени на то, чтобы нарисовать эту кухню и сделать просчет. У меня получилось час 15. То есть я час 15 времени своего отдаю бесплатно. Я не беру деньги за просчет. І неізвісно, закажуть ли у меня кухню или нет. Є в мене трохи цибулі, хочу посадити на перо. Також є петрушка. Отака цибуля, вона йде сімінами, може щось виросте. Укропчик. Моркву вже давно треба було посадити, але я ще не встигла. Тут в мене теж петрушка. І посажу ще редиски. В прошлый раз я садила редиску, вот она уже вылезла, но я, конечно, не поливала ее, поэтому очень мало что вылезло. Вот тут у меня вылезла это руккола. Горошек тоже вот вылазит.
Ничего, красивенький. Скоро будем есть горошек. Есть у меня такая грядка. Здесь я поставила себе отметку. То есть здесь у меня я посадила чеснок. А здесь сейчас до конца грядки хочу посадить морковку. Название морковки вот такое, Шантанье Роял 2. Семена уже вот обработанные. И как обычно буду загребать, но надо будет обязательно пополивать все. Я видела, что когда лук такой большой, то вот эту верхнюю часть срезают. Не знаю, правильно это или нет, но я тоже срежу. Может, что-то у меня лучше вырастет, больше, наверное, будет тут ростков. В остальные канавки я буду сеять редиску. Все, и дальше, как обычно, загребаем. Получилось у меня 8 рядочков, 3 рядочка посажу укропа, 3 петрушки. И у меня есть еще вот такой вот салат, тушь для ресниц называется. Я его уже садила, нормальный такой. Щедро я так насыпала и петрушки, и укропа, потому что что-то плохо у меня всходит. Самолет летит. Истребитель. Слышно? Такие реалии. Вот. Ну и сейчас, как обычно, буду загребать. Так, я включила воду для полива. И у нас открылся автополив. Минус 1 кран. Не выдержал он. Не пережил зимы. Видите, треснутая. С той стороны тоже он треснутая, оттуда льется. Зато есть автополив. И поливает здесь. Так, что мы имеем? Вот у нас пошли трещины, одна и вторая. Пока у меня нету крана, который можно заменить, я нашла изоленту синюю. Сейчас буду перематывать. Ну и Богдана нет, соответственно, чтобы он помог мне это все сделать. Так, ну все. Иду включать воду. Не сильно лучше стало, конечно, но зато хоть можно пополивать. Ну все, я пополивала. Красота. Теперь, надеюсь, что-то взойдет. Пошла дальше в дом продолжать уборку. Еще хотела показать вам древовидный пион. Смотрите, он как пальмочка, такая мини-пальмочка. Мы его в прошлом году посадили, и смотрите, в этом году он уже будет цвести. Класс! Пошел первый весенний дождик. На улице так запахло весной.
Продолжаю уборку. Кухню я убрала. Теперь хочу убрать вот здесь. Вот мне не очень нравится, как это все выглядит. И навести вот здесь небольшой порядок. Что там? Еда? Ты уже кушала? Дальше я хочу почистить камин. У меня для этого есть подручные средства. Есть шпатель и обычная кисточка. Это мы будем убирать пепел с камина. А стекло буду мыть вот таким моющим. Им просто напшикать на стекло, подождать пару минут и смыть. И стекло как новое. Ну и протереть салфетками. Такая красота и чистота получилась. Можно еще пылесосом пройтись. И стекло как новое. Все, теперь до осени полить, наверное, не буду. Такая вот красота и чистота получилась. Все, теперь чистенько, аккуратненько. Спасибо всем, кто смотрит меня до конца. Все, пока-пока, до новых встреч.